Итак, здорово всем. У меня сегодня две приятные новости. Первая, я наконец-то приобрел себе микрофон, когда я могу говорить что угодно и на любом расстоянии. И могу орать в кадр. Это будет все глушить. Вот. Потому что я смотрел свои старые видосы, ну, когда пересматривал их, монтировал, я понимал, что как мне не хватает этого гаджета. Вроде все нормально, картинку делаю, но со звуком у меня постоянно какая-то шляпа. Или какие-то посторонние звуки в виде цикад, ну, которых сейчас не слышно. Вот, прям отлично, прям микрофон шикарный, меня устраивает. Но не за этим-то мы сюда пришли. У меня есть кое-что для вас интересное. Правильно, а пришли мы сюда для чего? Чтобы посмотреть вот этот чудо-аппарат, который я очень давно хотел приобрести, который ненавидят абсолютно все маляра. Работ. Это, к вашему представлению, лампа Лосева. Да, сученька. Я давно ее хотел приобрести. Охеренная вещь. Дорогая, сука, зараза. Но, тем не менее, сейчас мы проверим эффект. Вообще, что я намазал на данный момент. Так, сразу скажу сходу то, что мне очень нравится, что тут очень длинный кабель, ну, примерно метров 5, я не замерял, ну, плюс-минус. Так, значит, мы ставим, мы включаем. Та-дам! Ха-ха! Сука! Да, наконец-то. Теперь, относительно этого, у меня есть хотя бы ориентир. То есть все, что я сейчас здесь намазал, это я делал вообще как бы при вот обычном свете, как бы при обычной лампочке. Зато теперь, благодаря этому инструменту, я могу теперь добиться феноменального эффекта. И мне это нравится, да, очень сильно. Потому что, когда ты делаешь поклевку под покраску, тут не все так просто, как кажется. Что вроде бы помазал, то, все, туда-сюда, но ни хера подобного. По итогу это очень сложный процесс, и я его буду объяснять в дальнейших видео. Я хочу снять большое видео про малярку. Я возьму какую-либо стену, ну, вообще выберу. Вот, и буду ее уже послойно рассказывать, что я буду делать, зачем, как и почему. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.